Що воно появиться? Ну що зажовує? Стой. Надо менше пів. Попробуй подкопать. Бросай. Да? Да. Чего она такая крепкая? Давай. Хорош. Ну. Да, ты мне трошки помогай. О, тебе так той зуб, да. А ну давай отдыхни. Да. Стой, надо что-то... Вот это можешь? Или кирпичик? Да якусь палочку може. Да кирпичик просто. Ну як тут можна тут? Вона ще криває. 2 метри, 3 метра палки. Не розвернеш. Блин, надо было, взять, запилу отрезать и все, уже давно забудь за ним. Ага. А вот тоже надо, чтобы инструмент, да, был классный. А ну на. Может топор лучше. А не, давай, ты на забывай. Да чё, а ну дай. Камень? Ту чушку. Сзади чушка. О, раскрой.
Так, а як ми блюмо розпиляємо? Так, а як ми стол будемо робити? Як ми будемо розпускати ото бревно огромне? Клинья забывать. По древней технологии какой-то. Стучать клин, да? Потом опять расколол, опять клин. Може проще пропилять вдоль.
перебиває. А ні, а то фігня не мучає. А потім от нормально зроблю. Я там заострюся, этот. Так я хочу. Топор то вообще у мене для забивання, для там. У мене був топорик маленький, але я його не взяв.